Но самая длинная такая пещера находится именно здесь. Она называется пещера Ветра, и это 5-я по длине лавовая пещера в мире. Ее длина составляет 18 километров. Остальных 4 рекордсмена находятся далеко на Гавайях. Ну и последняя, 4-я достопримечательность Икот де Лос Винос точно понравится всем. Она зашифрована в самом названии городка. Приставка «Лос Винос» нехитро намекает, на чем специализируется данный городок.